Хоча офіційних даних щодо результатів виборів до Верховної Ради ще не оприлюднили. З самого ранку народний депутат України Валерій Дубіль приймав поздоровлення в мерії. В той самий час його основний конкурент, Чернівський міський голова Олександр Соколов у звичному режимі вів пленарне засідання 26-ї сесії міської ради. В кулуарах обговорюють цифри, які наведені на сайті центру виборчкову по Чернігівських виборчих округах. На думку народного депутата України Сергія Андроса, Чернігівці не схо. вид пускаты действующего мэра до парламента Десять лет соколов был мэром город развивается город стабилен вот город идет мы не хотим его отпускать и вот произошло вот то что произошло чего мы боялись мы не смогли переубедить в том вот видно единственная наша ошибка в избирательной кампании вот что мы не смогли все-таки переубедить что очень хорошо он не уходит из города но это будет больше пользы когда он будет народным депутатом За попередніми даними, за партійним списком партія регіонів не набрала прогнозованої більшості голосів по Україні. Сергій Андрус у цьому списку – 94-й. Тож, скоріш за все, і він не потрапить до парламенту. Проте нині діючий нардеп із політики йти не хоче. Мне интереснее, скажем так бы, попробовать себя, например, в исполнительной власти. Вот, знаете, как приходит, когда-то такой жизненный момент, когда ты чувствуешь, что а, а, вот этот этап уже хорошо и ты набрался от опыта и что-то у тебя в этом получилось, а где можно, в том числе и себя проверить? А можешь ли ты это только в исполнительной власти? В я же поддерживаю, я член партии, как партия решит. А пока все чекают на устаточные результаты выборов 2012.